Γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα γερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρα χέρο λευτεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο λευτεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο λευτεριά. Первое, что я хотел сказать, это большое спасибо городу Одессе, потому что именно здесь это то место, где при помощи общества Филикия обрело силу, обрела силу идея греческой революции. Спустя 200 лет мы празднуем освобождение новой греческой свободной нации. Хроня пола Элава. Многие лета Греция. Спасибо большое, Одесса. Наши истории тесно переплетены. И мне вдвойне приятно, что сегодня мы, современники, поддерживаем те отношения, и не просто их поддерживаем, а развиваем те отношения, которые были заложены 20 лет тому назад. Я рад, что у нас, помимо наших исторических объединяющих дат, исторических событий, сегодня новая, в новейшей истории нашего города и Украины. Мы демонстрируем дружбу, взаимопонимание. А любовь к Греции и к Одессе проявилась сегодня в создании прекрасного места греческого парка благодаря Пантелеймону Васильевичу Бобрусу, благодаря его семье. Спасибо большое. С праздником и в Христо Греции. Первое хочу благодарить Бога, что мы находимся в этом месте, которое начало эту идею освободилась Греция из Турции. Я, как грек, думаю, что это место, это святое место для нас, все греки, которые живут за границей. И мое мнение, что мы любим Грецию тысячу раз больше, чем греки, которые живут в Греции. Желаю здоровья всем грекам. Хочу сказать спасибо с этого прошлым людям, которые ловили и сделали эту идею. Желаю здоровья и для греческий народ, и украинский народ, который дружит больше 2000 лет. Желаю самое лучшее будущее.